Проблема храпа опасна тем, что она является предвестником такого синдрома, как синдром обструктивного апноэ. Мозг испытывает кислородное голодание. Причина – это все-таки избыточный вес. Плохо спят именно потому, что есть проблема храпа, и от этого страдает весь организм в целом. Здравствуйте, уважаемые зрители! Меня зовут Поляева Ирина Махарбековна. Я врач-кардиолог, врач функциональной диагностики, кандидат медицинских наук. Я с удовольствием сегодня расскажу вам о проблеме храпа, о том, почему оно возникает, и дам несколько советов по этой проблеме. Зачастую проблема храпа в том, что люди всерьез не воспринимают эту проблему. Они ее воспринимают как какую-то индивидуальную особенность или какой-то недостаток. Но на самом деле проблема храпа опасна тем, что она является предвестником такого синдрома, как синдром обструктивного апноэ. И это уже очень важный звоночек, который должен быть сигналом для того, чтобы предпринимать какие-то действия. Что это за синдром и чем он характеризуется? Он характеризуется тем, что у человека во время сна возникают эпизоды кратковременной остановки дыхания. И таких остановок дыхания за ночь может быть более 300. Что в этот момент происходит в организме? В организме, если останавливается дыхание на кратковременно, мозг испытывает кислородное голодание за счет того, что легкие не насыщаются кислородом, и от этого страдает весь организм в целом. Но в первую очередь страдают наши жизненно важные органы. Это сердце и, самое главное, головной мозг, который очень сильно реагирует на кислородное голодание. Поэтому ни в коем случае нельзя не обращать внимания на эту проблему. Кто подвержен этой проблеме? Какая группа риска? В первую очередь это мужчины, во вторую очередь это люди с избыточным весом. Проводились исследования и доказали, что самая основная причина – это все-таки избыточный вес. И он возникает за счет того, что происходит сужение просвета гортани, через который не проходит воздух в наши легкие. Возникает это за счет того, что жировая ткань откладывается на стенках гортани, на дужках миндалин и вообще в дыхательной системе, скажем так. Следующий момент – это употребление алкоголя. Я думаю, что каждый из вас хоть раз в жизни замечал, что если человек на ночь злоупотребляет алкоголем, процент храпа у этого человека, он значительно увеличивается, и то есть это какая-то явная причина возникновения храпа. Поэтому алкоголь является таким пусковым механизмом для этого синдрома. Следующий момент – это употребление седативных препаратов. Но здесь это, конечно, двоякий момент, потому что некоторые пациенты могут их употреблять по назначению неврологов, психиатров и так далее. Поэтому здесь нужно обсуждать вместе с указанными специалистами и ни в коем случае не заниматься самолечением. То есть горстями не нужно пить вот эти седативные препараты. Следующая категория людей, на мой взгляд, это тяжелая категория пациентов, которые страдают различными неврологическими заболеваниями. То есть кто к ним относится? Это люди, которые перенесли инсульт, различные травмы, это может быть ДТП различные, это могут быть различные атрофии и ряд других тяжелых неврологических заболеваний. Также проблемой может быть это различная лор-патология, то есть искривление перегородок носа и другие проблемы, которые имеют объективные причины для этого храпа. Какие советы можно дать? В первую очередь это коррекция веса. Невозможно справиться с этой причиной, если вес избыточный. Поэтому либо пробуем самостоятельно снижать вес. Если у человека не получается, то уже прибегай к помощи специалистов. Это диетологи, или врачи-эндокринологи. Второй совет, который можно дать, это отказ от алкоголя. Невозможно тоже справиться, если есть хроническое употребление алкоголя. Следующий совет, который можно дать, это отказаться от бесконтрольного употребления седативных препаратов. Есть такая категория людей, которые считают, что они плохо спят, и им нужно использовать какие-то препараты. Хотя зачастую они плохо спят именно потому, что есть проблема храпа, и человек не высыпается за сутки, потому что такое количество мозг это воспринимает, как будто он просыпается. То есть если за сутки мозг просыпается до 300 раз, а человек сам это ощущает, как будто бы он спит, то есть, естественно, на утро он просыпается, состояние у него
разбитости, да, скажем так, он не выспался. Поэтому вот этот момент нужно иметь в виду. Следующий момент. Если есть какая-то лор-патология, обязательно нужно обратиться к лор-специалисту для того, чтобы решить эту проблему. То есть, там, если искривлена перегородка, необходимо ее прооперировать. Да? То есть этот момент важен. Следующий момент – это правильный сон, как мы лежим. Здесь важно сказать, что на спине лежать не нужно. Это провоцирует и усиливает храп, потому что идет как бы западание, да, языка, и это провоцирует само по себе вот это состояние. Поэтому изголовье кровати, если это возможно, оно должно быть приподнято, либо люди должны использовать специальные подушки, которые для вот этой ситуации применительны. И, конечно, но это уже в таких запущенных ситуациях, когда уже это действительно развившийся синдром, это СИПАП-терапия. Что это такое? Это специальные устройства, аппараты, наподобие кислородных баллонов, которыми имеют на конце маску. То есть в течение ночи человек спит с этой маской, подается кислород. Суть этого прибора в том, что в легких создается положительное давление, и вот не бывает эпизодов нехватки кислорода. Но это, повторюсь, уже в таких тяжелых запущенных ситуациях, когда другой возможности вылечить пациента не представляется возможным. Конечно, нужно знать о том, что есть специалисты, они называются сомнологи. Это направление очень сильно сейчас развивается, люди изучают эту проблему. И если самостоятельно вот с помощью этих советов не получается как-то решить проблему, то обязательно нужно обращаться к помощи профессионалов. Как понять, когда нужно идти к сомнологу? Если у вас нормальный вес, если вы не употребляете алкоголь, если вы не употребляете никаких лекарственных препаратов, если нет неврологических проблем, вы, в принципе, относительно здоровый человек, скажем так, у вас нет проблем с дыхательной системой, и все равно эта проблема есть, и она усиливается, тогда в этом случае я бы рекомендовала сразу же обращаться к специалистам. Уважаемые зрители, я очень надеюсь, что сегодняшний эфир вам понравился, и советы, которые здесь прозвучали, вам окажутся полезными. Я очень буду надеяться на то, что они вам в жизни не понадобятся, а будут носить только информационный характер. Но тем не менее о такой проблеме лучше знать и знать, что делать в той или иной ситуации. Подписывайтесь, пожалуйста, на канал, подписывайтесь на мой канал, потому что много интересной информации вы можете прочитать. И, как всегда, я хочу вам пожелать: будьте здоровы и, пожалуйста, не болейте.